смотри, что я обнаружил. Смотри, это передняя подвеска. Поменял амортизатор. Но смотри. Здесь вот я монтажка двигаю. Смотри, подрамник у тебя как ходит. Он, походу, если снимался, то не закручен спереди. Он, видишь, как он ходит. Ну вот, добрался до первой стороны подрамника. Видишь, насколько он. То есть смотри, здесь все болтается. Болт вроде на месте. Сейчас буду выкручивать, смотреть. Но вот это вот не должно быть. Должно быть все плотно.